Вітаю, шановні, ви на 33-м каналі з вами Геннадій Це програма Право на правду. Нещодавно Кадирівці були помічені на Сумщині. І як це пов'язане із внутрішньою ситуацією в самій Чкері, спробуємо дізнатися прямо зараз. З да, нами на зв'язку Джамбулат Сулейманов, це голова руху спротиву, єдина сила. Я вітаю вас, пане Джу... Джамбулат. Зупиніться. Зупиніться хоча б на мить. Я, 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 я благаю вас. Я дуже радий вас бачити. Так, да, Геннадій, я зараз в дорозі і у мене. Я предупреждал, но, скорее всего, сообщение не дошло. Постараемся так дать. Так, э... добре. Добре, только стойте на одном месте, не рухайтесь. Не... Так, сейчас я постараюсь э, пос... настроить. Все Подождите. все добре. Ми вас бачимо. Все, ми вас бачимо. Так. Ми отак. От да, все добре. Пане Джамбулат. Дивіться, таке питання в мене. По перше, Слухайте, я вас хотів запитати. Там у Франції відбуваються вибори. Макрон нещодавно оголосив, що він іде у відставку, але взагалом я помітив, що політика заходу змінилася, вона стала більш сміливою. Більш сміливою, там дозволили шпуляти по, по зоні біля, по зоні вже на території Російської Федерації. Ба більше, я тільки що слухав там про ці активи фінансові, які нам намагаються передати. Що ви думаєте, з чим пов'язана така сміливість? А, ну, я думаю, що вже перейшли к красну черту, за корови вже бояться нічого. І... Пане, Європа... пане, пане пане джембула, пане ост пане Джембула, А Остановитесь. Ну, да. Будьте на одном месте, я вас благаю. Стойте. Просто стоять. О, все. супер. Вот так вообще супер. Политика, почему такая смелая? Ну, а, ну, политика никогда, не может быть всегда трусливой. Я бы mm -hmm. не сказал, что европейская политика была трусливой. Она просто была прагматичной. Mm -hmm. И также с прагматикой, то, что уже... Э, ну, Россия переходит а, к ту черту, за которую уже нельзя дальше вести политику удовлетворения. И мне кажется, mm -hmm. это, что сегодня европейские лидеры все больше и больше европейских стран уже делают такие жесткие заявления относительно России. Угу. ты, мне интересна ваша думка в связи с Франции Макрон, Макрон говорит, что он может пойти в отставку. Что, неужели французы хотят, чтобы Макрон пошел? Ну, во Франции, во Франции есть правые силы, левые силы, центристы, Макрон относится к центристам. Нельзя сказать, что хотят французы, чтобы Макрон ушел или или же не ушел. Mm -hmm. Но ну, так, так, таковы перипетии французской политики. Здесь есть разные силы. Mm -hmm. Я не думаю, что Макрон уйдет. Макрон прошел очень сложную ситуацию на второй срок. И сегодня э, во Франции есть большое недовольство э, Ле Пен, э, крайне правым. И ага. Я уверен, что все-таки э, центристы и левисты они, э, найдут какую-то... Э, то э, объединятся в силу, которая сможет противостоять правым. Mm -hmm. Ну слухайте, ну так чи інакше, я не знаю. Я так дивлюся на ситуацію на цю. Ну, ну поки ще баланс зберігається. Там більшість я побачив, зберіглася у цьому європарламенті, яка була. Тобто, не така вже, не такий вже і цієї крайні права. Але слухайте, я ось побачив тут. Це також пов'язано, Хто такий Рафаел Глюкс? Хто це? Рафаел Глюксман, це політик, французький політик. Його отець був знаменитим. философом, советником президента. Ага. Это была значимая личность а, во Франции. И он продолжает дело своего отца. Он является а, депутатом Европейского парламента ага. от левого сила. То есть это ага. а, Франции. И а, он часто выступает. А, и вся, вся, его политическая деятельность связана с а, защитой а, ну, угнетенного, так скажем, да, во время... А, он защищал уйгур в свое время, ага таки за, за палестинцев он а, всегда говорит, чтобы хотя он сам является этническим евреем, он а, всегда защищает, защищает а, права палестинцев. А, его отец был а, известен тем, что он в то время, когда отвернулись от чеченцев, в принципе весь мир отвернулся, он защищал чеченцев, uh -huh. причем это стыдилось а, в таких условиях, которые никто другой уже, в принципе, когда все отказались, очень сложных а, условиях, очень сложной ситуации реально помогал чеченцам, а его отец Андрей, и мы чеченцы, конечно, ему за это благодарны. Mm -hmm. а, сейчас он также выступ, выступает а, с позиции, а, про, про украинских позиций в Европарламенте. Mm -hmm. И это тоже как бы а, для нас а, еще еще один повод, чтобы поддержать его в своей политической борьбе. Поэтому недавно мы, а, наше движение ⁇ Единая сила ⁇ В предвибор... предвиборній кампанії Європарламент участвувала в його предвиборній кампанії і старалась допомогти йому на силу, то наскільки у нас є для того mm -hmm. Ага, зрозумів. Зрозумів тепер. Хто, бо я не міг зрозуміти, хто це, що це. Ну це така французька історія. Ну, бачите, Європарламент. Слухайте, окей, тоді мене цікавить ваша думка стосовно Білорусі. Там ви бачили, що вони прийняли оцей цей закон про іноагентів. В цьому. У вас великий досвід. Ви бачили, там, як воно відбувається, і взагалі розумієте, що таке Кавказ. От мене цікавить ваша думка стосовно Грузії. Слухайте, вона буде схожа на Ічкерію чи на Білорусь через деякий час? А, ну, Грузія врядлі стане похожа на Чечню, яка окупірована І В принципе, Чечне выстроен такой, э, такой режим, который можно назвать контр контрационным лагерем. Э, Белоруссия несколько отличается от этого. Скорее всего, Грузия идет к белорусскому пути. Да, возможно, ага. что... Э, Но ну, при этом, мне кажется, что грузины, вот в буквально в событиях, когда э, был закон о они э, грузинский народ себя очень э, сильно проявил. Да? Он, он, он показал свою волю. Mm -hmm. Грузинская власть просто наплевала на все это и протащила российский закон и на агентов. Я думаю, что в Грузии все-таки будет какой-то взрыв и не удастся повести Грузию по, по белорусскому пути. Но если, конечно, грузины не найдут в себе силы, то однозначно сегодня тенденция идет к тому, что их осваливают к белорусскому пути. Ну ви чуєте, зараз у них така, от є аргумент такий, який ця партія, ось ця проросійська. Що, а ви що хочете, як в Україні? А ви хочете як в Україні? Розумієте, да, про про що цю історію? Так. Що ви дума? Що ви думаєте? От ту, от мені цік мені цікаво. Люди, люди, ну там розуміють люди, що ну так в Україні зараз війна. Ну така, але ну слухайте, ну ми ж рухаємося у протилежний від Російської Федерації бік, а вони поки з'їжджають навпаки. было еще до Российской Федерации. Вот я чую, вы каждый что бунт. Ну, слушайте, я не знаю, я не уверен, что будет бунт. А вы уверены? В Грузии партия грузинской мечты, она старается лавировать между ситуацией, чтобы, ну, они понимают, что Грузия сегодня становится ага. подобием Белоруссии. Я ага. не скажу, что все вот в этой партии, они пророссийские. Ага. Скорее они стараются лавировать между силами, ну... Но... Это как раз таки вот это старание лавировать между силами, вот это отсутствие четкой позиции и может привести к тому, что Грузия скатится к белорусскому пути. Вот мне так кажется. Mm -hmm. На самом деле, mm -hmm. мне кажется, что они ведут очень гибкую политику, чтобы не допустить войны. А война — это все-таки продолжение политики иной форме когда не, не удается все-таки отстоять mm -hmm. yeah. и победить оппонента. А война, война, то есть она тоже неизбежная часть политики. Її нужно как як такову. Цікаво. І... Да, да. От у меня такое мнение. І я скоріше. Я все таки думаю, що в Грузії а, не удасться так же, ну хоча б тому, що нет такого ж батьки, як в Білорусі. Ага, я згоден з вами? Я згоден. Я чув про проблему гру грузинів, що в них немає нового лідера, ось такого, якого не причому не важливо. Це це іванішвілі це не лідер. Это бизнесмен, который вирішує свои дела за помощью а, тех, кто поряд. А у такого нового лидера, например, когда-то был Михо, Сакашвілі, ну погано закінчилася історія. І от такого нового немає в них. Я чув про проблему всередині Грузії з політикою. Ну почекаємо, складні часи надають можливість новим людям себе проявити. Подивимося, може такі люди є десь, вони проявлять себе. Окей, слухайте, е, по, така ситуація. По, ну Ми бачимо, що Кадира всередині Ічкерії е, своїх розсовує порі по різних. М, ну, слухайте, ну на, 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 на різні на різні пости. На самые главные, которые есть, он всюду свою семью по, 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 посадил. Это поможет ему, слушайте, утримать клановую э, ситуацию, свой клан на плаву, или нет? Диктаторам собственным думать, что если они рассадят ага. главных своих родственников, что это поможет им удержать власть сложная ситуация. Но никогда ни одному диктатору мира это не помогало. Часто выходило, ага. что даже сами родственники становились участниками заговора. Я думаю, что да, его потуги они понятны, они, они э, но это то, что делают все диктаторы. Помочь это не поможет однозначно. І слухайте, я згадую, знаєте що? Я згадую. Я тут не пам'ятаю, може, це Турція, може хто хтось там був такий закон у них, який дозволяв душити своїх родичів, щоб вони не прийшли до влади. Офіційний закончик такий, такий собі, тому я дійсно тоді не розумію, навіщо розставляти своїх родичів, щоб потім їх душити, Ну така собі справа, але окей. Окей, я зрозумів вашу думку. Даудов, я почув там про якогось Даудова. кажуть, що він ну ось небезпечний для Кадирова, і там пов'язують. Слухайте, там у нас нещодавно Кадирівці помітили на Сумщині. Сумській області якийсь прапор, вони там вивішували. і от, слухайте, пов'язана кажуть, що ця ситуація якраз із цим Даудовим пов'язана. Кажуть, що зараз ділять Ічкерію, Чечню ділять. І що може дійсно і Кадиров не втриматися і прийти інша людина, і ось вона себе проявляє. У мені цікава ваша думка: хто це такий Даудов? Чи дійсно він небезпечний для, для Кадирова? Чи що, що це за майшня? Ну, Кадирова довго часу був одним із таких відомих силовиків Кадирова. И он возглавлял один из отделов районного районной полиции. Но эта должность, она была такая номинальная. На самом деле ему, ему на отпуск были даны очень сильные властные полномочия. Он, mm -hmm. он, мог, он мог действовать не только в рамках своего района, но по всей республике, когда они помогали. Российским оккупантам а, вы, выявлять в горах Чечни чеченских а, борцов сопротивления. И, и, естественно, они погибали не потому, что а, не потому что российские войска или подразделения ага, военной разведки оказывались а, более умелые в войне, а потому что их сдавали. Сдавали то, что би, без наличия вот этих чеченских коллаборантов ага. а, никак не, не, не смогли бы сами выяснить а, российские... Военный разведывательный. Развед... Ага, я зразумею. Да-да, здесь шумно, извиняюсь. Ничего, да. ничего, нормально, добрый, да, добрый. А, я сейчас просто в поездке вот так случилось. Все, все, доброе, продолжим. Даудов, а, да, Даудов, затем был назначен спикером парламента. А его, ага. то есть это из ближайшего круга а, Кадырова, но это человек, который имеет как а, авторитет среди Кадыровских военных, так скажем. И также э, он э, имеет э, уже обросся какими-то адми административными связями. При этом ага. его единственная слабая сторона — это отсутствие связи, скажем, высоких связей э, в Кремле. Ага. И в сегодня готовят э, Абдиалудину, которую вот, вы отметили в Сумской области, которая э, возглавляет э, подразделение, э, э, Ахмат, подразделение ага. «Ахмат». И э, э, есть еще э, Делимханов, мы знаем, да, что вот знаем, это... Знаем, вот его, вот я его да, помню, да, тройка, тройка такая наиболее вероятных, как кажется, преемников Кадырова. Но между ними есть сильная конкурентная борьба. Ага. И, и сам Даудов он опасен для Кадырова тем, что он все-таки обрелся, так скажем, большими связями в самой Чечне. И ага. поэтому было снятие его с такой практической должности и назначение. Должность, которая ничего из себя не представляет. Чтобы все это выглядело чинно, чтобы никто не говорил mm. о разногласиях в кадыровской среде, вот э, этот человек был снят. Э, mm -hmm. э... mm -hmm. Так, давайте ну, давай почекаем вот трошки. Е, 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 добро, добро, добро. Ага, я зрозумів. Слухайте. Ну, там я у вас ще прочитав таку історію. Цитую вас. я цитую вас. Слухайте, і питання таке: слухайте, чому ви вважаєте, що Кадирова перетримали? Така перетримка є. І, і, і чому це цукцван чеченської політики Кремля? Я, ну, я не розумію, а чому? Ну, є постійна якась історія, в чому? Так, ну Кадирова. Вообще Кадыров, на мой взгляд, вот как насколько мне это обиделось, человек, который ставился только для того, чтобы чеченизировать сам конфликт, война ага. зашла зашла в, в такую фазу, что российские войска именно в партизанской войне не могли выиграть у чеченцев. Ну, да, тем, они как? могли снять территорию, это случалось уже дважды, но они пони понимали, что как в первую войну они проиграли именно партизанскую mm -hmm. стадию войны, и, и ответный э, удар чеченских военных сил по-грозному по и просто вынудил сдаться. Чтобы подобного не произошло, нужно было э, как-то подавить партизанское движение. То есть, по, э, в то время, когда российские какие-то спецпри... спецотряды, зондеркоманды, да, так скажем, они терроризировали народ, а в партизанское движение вливалось все больше новых людей. И чтобы это прекратить, Кадыру были, было позволено даже убивать российских солдат, за это он как бы не был наказуем. Вот эта ситуация породила а, иллюзию, что он является защитником чеченского народа. Ага. Слабые элементы начали как бы переходить к нему из бывших бойцов сопротивления. Угу. А, и затем а, после того, как российская власть усилилась в Чечне, Вторым этапом должно было быть снятие самого Кадырова и назначение туда какого-нибудь этнического русского в качестве генерал-губернатора. Ну, логично. Да, да, сильный какой-то военный режим и только после того, как полностью народ ну, будет сломлен, налаживание какой-то, ну, гражданской администрации. То есть mm. вот в три-четыре этапа нужно было присм... усмирить Чечню и ага. Кадырова. Да, Кадырова передержали с тем, что Атінулі перехід во второй етап зв'язку з началом а, окупації Криму. Слухайте, пане І... Джамбулат, а це взагалі можливо в Ічкерії? Ну от поставити свого славяни... ну, свою людину замість ічкерійця? Ну розумієте, я, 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 я не розумію. Чи взагалі це можливо ось цією, цією клановою системою, там щоб був свій, а тут привезли своє? От взагалі таке можливо? Но ну, а поставить другого человека, сейчас было шумно, здесь транспорт mm -hmm. приезжал, я не слышу, если я правильно понял, поставить другого человека вопрос не решит. Чеченцев однажды выселяли полностью 100% uh -huh. в Среднюю Азию, и таким образом Сталин старался решить проблему чеченцев. Вообще uh -huh. в, российской, в российском политическом эстаблишменте существует, уверенно я знаю, что существует мнение, что с чеченцами вопрос... Нужно решить по-сталински. другого а -а -а. метода не видно. поэтому там заменить Кадырова кем-то другим – это не вариант. То, что я обозначил схему поэтапного подавления или рассеивания mm -hmm. чеченцев в России, okay. он, он существовал давно и он существует по сей день. Еще до того, до прихода, как бы перед развалом СССР, генерал Дудаев, ему на руки попали документы, которые некоторые считали фальшивкой, но мы видели практическое применение э, этих документов. В Чечню уехали военные эшелоны грузовиков, которые... и по документам было обозначено, что чеченцы уже в 90-е годы, а это буквально за год до развала, или mm -hmm. год развала, в 91 году хотели просто расселить а, еще дальше, чем Средняя Азия, Казахстан, а, в Дальневосточный mm -hmm. регион, а с тем, чтобы рассеять чеченцев по всей России, и, иначе иначе как-то ассимилировать их не удавалось. И этот план существует до сих пор, и он никуда не ушел. Поэтому uh -huh. то, что сегодня существует вот такой режим, как Кадыров, который всем кажется таким вассальным княжеством в составе России, это, это удовлетворить а Россию не может. Российская политическая Зрозумев. Не может. А? Ага, все. Теперь я На останок, слушайте, там был визит Гвинеи гвине и Бисау. Головы Дойчкерии. Что там за спильный проект? Что это такое? Ну, а это уже как бы самодеятельность э, скорее всего самого Кадырова. Он старается показать э, свою значимость. Пускай даже такие экзотичные визиты да, каких-нибудь э, африканских государств должны показать самому чеченскому народу прежде всего, э, что вот э, их лидер, руководитель, лидер в кавычках, да, Uh, еще ну имеет такую значимость сегодня же весь ага. мир уже принес, как от России так и от ставленника Кремля Кадырова если в предыдущие годы он блестал тем что приглашал в Чечню каких-нибудь там именитых спортсменов или, или... подождите что такого спильного ну вот я вот Кадыров выхожу до людей и говорю так я вчера встретился с лидером Гвинеи Бисао. у нас теперь будет Що? Що? <риклів> <риклів> У нас будуть, я не знаю, може би, якісь екзотичні африканські. Банани? Банани можуть бути, так. Да. Ну це ж, ну це маячня. це з тієї опери, з тієї опери, що ми з вами розмовляли про нафту, високоякісну, високооктанову нафту, якою... Чеченцям розповідають, що її, <кхи>, за допомогою її прокачують дешеву російську. Ну, це така сама історія. Я не знаю, там, що там Гвінео Бісао Приїжджав якась та, таємниця, я не знаю, або цирк якийсь. Ну, окей, дізнаємося згодом. Я дякую, дякую, пан Джимбула, що долучився до нашого сьогоднішнього ефіру. Дуже раді вас було бачити. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Спасибо, Геннадій. В этот раз вийшло екстренно. но я думаю, все-таки ми розкрили. Да? Оставлю про все поговорили. Все про про себе. А нашим плечам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкати дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма Право на правду тримаємо стрій.